5 жовтня 2016 року ми сьогодні з велоклубом професора вирішили потренуватись та вийшли на покатушку цей прекрасний день і сьогодні дуже сильний вітер Ці підйоми, які ми взяли сьогодні, вони виснажують, вітер охолоджує, запах осінній, пахне грибами та гарним настроєм у лісі. Пахне. Болото, а что вы мечтали про что, Давид? Я, мечтал про болото. я думал, вы мечтаете про болото. Ну. Я когда на этих, на вибрейках, блядь, тоже в поле заехал такое болото, блядь. Так надо зайти в лес, что ты? Не, ну в кущи туда. Белоклуб не Валентина, а Пчаковский. Подойдет кто? Ничего ты, ничего видишь. О, всем привет. Белоклуб. Короче, у нас как Эверест мы идем в подъем. 9 тысяч на земле. 12. 12. Ну, садики, 9, а сейчас 4 штуки на борбах. Красиво тут, Давид? Красиво. Супер, слава Богу. Добрий день! Добрий день! А у вас нема трошки молочка купити? Попити. попити. Купити. Купити за... літр, ми попити хочемо. Та ми вже вертатися не будемо. П'ємо далі, може. Може далі десь є, бо ми не будемо вертатися. Йдемо спитаємося. Да. Дякую. Купим литрушку, попьем, правда? А что нефиг? За нефиг, полтора можно даже брать. Сейчас всех угостим. Да, да. Там, бля, Культурная программа велоклуба профессора на питье а молоко. Молочко, блин, да? Но. Вместо пива. Отлично. И, и здорово, и полез. Я не лишаю вас. А что, тут уже Это все? Milky Way. А, есть а, а, не Фокус Та, А есть Зелень, Добрый день. А у вас нема продати трошки молочка? Литр, півтора. Яку. Да? Нема молочка, Валера, надо ехать дальше. Короче, идем в магазин, купим нормально. Как говорится, Валентин, капри есть, Лаптинуй будем пить воду. Поехал. Все нету, все ма, не клиент, Давид. Что не клюен? Лапти, лапти нема. Лапти нема, но будет. Будет. Сейчас что-то пойду. Блин, молока просили. И не дали. Пашка своего. Да, есть Серветки? Могу На На сил набраться. А как ты набираешься сил, если ты организм думает, как переработать пищу, а не как ты? Ничего, едешь. первый Смотря минут, какой ты потом... пищу. Надо, надо салаты, надо что-то такое, вину. Самое главное не нажираться много. чтобы Вермещение да. надо да. есть. Надо, если в мишене очень быстро усваивается. А мясо долго обрабатывается. обрабатывается. Ну если мясо, но мясо обязательно с какими-то салатами. В нет, с салатами. что перед матчем едят? не вермишет. Нет. Ну сейчас может быть, а вот когда при Советском Союзе нашим мясом кормили, а они вот именно вермишель перед матчем. Она очень быстро переваривается. Сразу идет в калории как вес идет, если ты смотришь, занимаешься. Так слышишь, НХЛ они играют, блядь, час, блядь, там что-то чистого времени, блядь. Они какие богаи здоровые, блядь. По суті, читаю. Ну, іконі... Так это не факт, сам факт, що, є, що само творення, мироздання, все одно нам недоступно. І ми не зможемо це зрозуміти. Я, я тобі скажу, религия. Валентин, таку штуку. Ну я кожен день читаю Біблію. Не просто раз, я і рік займаю, щоб прочитати. І пишу в Біблію така штука, що хто любить Бога, не навіть ти зло. Неважливо, хто ти, п'ятдесятник, баптист, хазяйство. Я Март, согласен, так. Да. Хто любить Бога, віруєш в Бога, не роби зло, не роби погано. Все, ти будеш називатися християнином.